Электропоезд на станцию Машинка отправится 17 часов 35 минут из 9-го тупика. Электропоезд проследует со всеми остановками. Сообщение Нижний Новгород, Москва. Ожидается прибытием на 9-й путь к платформе номер 4. Нумерация вагонов начинается с хвоста поезда. Благодарим за внимание. Ladies and gentlemen, waiting for incoming passengers. Your attention please. High-speed train number 731 from Nizhny Novgorod to Moscow is about to arrive at track 9, platform 4. Carriage numbering starts at the rear of the train. Thank you for your attention. Уважаемые пассажиры, электропоезд до станции Подольск отправится в 17 часов 28 минут от второй платформы 4-го пути. Электропоезд проследует со всеми остановками. Уважаемые пассажиры, скоростной электропоезд «Экспресс» до станции Крутое отправится в 17 часов 37 минут из 4-го тупика. Электропоезд проследует с остановками Нижегородская, Железнодорожная, Павловский посад, Орехово-Зуево. Уважаемые пассажиры, электропоезд до станции Крутое отправится в 17 часов 29 минут из 6-го тупика. Электропоезд проследует со всеми остановками, кроме Есина. Уважаемые пассажиры, электропоезд до станции Электрогорск отправится в 17 часов 42 минуты из 7-го тупика. Электропоезд проследует со всеми остановками, кроме Есина. Уважаемые отправится в 17 часов 32 минуты от 5-й платформы 11-го пути. Электропоезд проследует со всеми остановками, кроме Тушина. Уважаемые пассажиры, на Курском вокзале круглосуточно работает зал повышенной комфортности, где вы можете отдохнуть в комфортной гигиене, спутниковое телевидение и горячие напитки. Внимание, встречающие! Скоростной поезд номер 731 «Ласточка» с сообщением Нижний Новгород, Москва прибывает на 9-й путь к платформе номер 4. Нумерация вагонов начинается с хвоста поезда. Благодарим за внимание. Ladies and gentlemen, waiting for incoming passengers. Your attention please. High-speed train number 731 from Nizhny Novgorod to Moscow is arriving at track 9, platform 4. Carriage numbering starts at the rear of the train. Thank you for your attention. Уважаемые пассажиры, электропоезд до станции Электрогорск отправится в 17 часов 42 минуты из 7-го тупика. Электропоезд проследует со всеми остановками, кроме Есина. Уважаемые пассажиры, электропоезд до станции Шарапова-Охота отправится в 17 часов 47 минут от второй платформы 3-го пути. Электропоезд проследует со всеми остановками.